Там еще типа... Пиздец. Это первый раз, когда у меня из-за дверей лифта заложило уши. Я, блядь, оглох нахуй. Даже я такого нигде, блин, не видел, где я только не был. Ни в Запорожье у себя, ни в Днепре, нигде. Я ни хера не слышу, блин, я боюсь, что я не услышу, как кто-то там шарудится и за мной следит. Поэтому я поехал отсюда. Ебать копать, я нихуя не слышу, блядь. Все так приглушенно. Это самый скрипучий лифт в моей жизни. Я отвечаю. Извините за мои комментарии, но я не могу сдержаться, потому что у меня реально заложило уши. У меня сейчас звенит в ушах и помутнело, слух помутнел. Интересно, как здесь жильцам вообще? Ебануться. Не, можно было, в принципе, и пойти на окно, поснимать вид из окна, потому что, в принципе, тут, я думаю, все оглохли настолько, живя здесь, что, наверное, меня бы никто там не услышал даже.